Я тоже слышу. Как его не убиваю, блядь? Бэт поспешил. Они убегают. Вы присмотрите вверх. Я смотрю вверх, Сань. Вот тут только. Heading to this. А снизу есть? Вверх смотрите. Смотрю вверх. Снизу все мертвы? Ремонтируюсь. Вот тут лазил. Tango loaded. I'm reloading. Смотрите вверх. Я смотрю. Они в золотом арморе. Ты наверх хочешь побежать? Да? На среднем уровне нет никого, только наверху, скорее всего. Вот тут он, на среднем. Почему? И не заскаем, потому что они в дом забежали. Понял? Пердун вот здесь. Один чекать. Они вас запушили?